Ее хозяева бросили ее в приюте, и она никак не могла успокоиться. Она просто оглядывалась по сторонам и старалась быть незаметной. Сотрудники приюта понимали, что она долго тут не протянет, поэтому волонтер решил забрать ее к себе ненадолго. Это очень помогло. Как только она познакомилась с собакой своего опекуна, она стала совсем другой. Они играли всю ночь, когда она впервые осталась у него. Трудно было поверить, что это та же самая собака, которую они видели 2 дня назад. Но потом они узнали потрясающую новость. У собаки появился постоянный дом. И теперь у нее есть 2 подружки-хаски, с которыми она может играть постоянно. И ее больше никогда не бросит.